Кстати, о героях. Очень конкретный и правдивый материал выдала женщина. Послушайте. Я же все время сижу в тюремных чатах, а тюремные чаты женские. Сидят мужики, а в чатах женщины обсуждают, что как. И очень часто, когда кто-то погибает на фронте, там едва не поздравления. Потому что кем ты была до этого? Ты была неудачницей, ты была женой зэка, домашнего насильника, пьяницы, рецидивиста, грабителя, убийцы, разбойника, вора, там, я не знаю, хордуна, там, мелкий какой-то, да, бил тебя, бил детей, и вы все были изгоями, семьей зэка. А теперь ты вдова героя специальной военной операции. У тебя есть 5 миллионов, это как минимум, это без региональных надбавок. У тебя есть ордена, медали, почетная грамота. Именем твоего покойного мужа названа парта в школе, и пионеры отдают честь. И твои дети, дети павшего героя. Ты можешь купить себе квартиру, и, скорее всего, так это, собственно, бум строительства новостроек сейчас, эти деньги. Ты отличная невеста. Жилплощадь, деньги, подрощенные дети, статус вдова героя, новая жизнь. Кто был никем, тот станет всем. Социальные лифты включились и заработали на полную мощность. Перед тем, как раздолбаться о бетон нищеты и бесправия. Раньше в твою сторону не смотрели, потому что противно. И не потому, что бедная, не потому, что неуспешная, и не потому, что несчастливая, а потому, что хамовитая, быдловатая и грязная. А потом лям, доска перевернулась, и случился на нашей улице праздник на горе и слезах. Глядишь, а ты уже и королевишна с деньгами и квартирой. Только понять бы дури, что Золушка мгновенно обратится назад в свинью, а из подаренной Путиным лады можно будет только испечь кашу, и то, если гнильем не брезгуешь.